Светить и никаких гвоздей. Вот лозунг мой и солнце. Я обсмеянный у сегодняшнего племени, как длинный скабрезный анекдот. Вижу идущего через горы времени, которого не видит никто. Где глаз людей обрывается куцей, главой голодных орд в терновом венце революции грядет 16-й год. А я у вас его предтеча, я где боль, везде. На каждой капле слезовой течи распял себя на кресте. Уже ничего простить нельзя. Я выжег души, где нежность растила. Это труднее, чем взять тысячу тысяч бастилий. И когда приход его мятежом оглашая, выйдите к Спасителю, вам я душу вытащу, растопчу, чтоб большая, и окровавленную дам, как знамя. Граждане, сегодня рушится тысячелетнее прежде. Сегодня пересматривается миров основа. Сегодня до последней пуговицы в одежде жизнь переделаем снова. Граждане, это первый день рабочего потопа. Идем запутавшемуся миру на выручку. Пусть толпы в небо вбивают топы. Пусть флот и ярость сиренами выручены. В новом свете раскроются поэтам опоганенные розы и грезы. Все на радость нашим глазам больших детей. Мы возьмем и придумаем новые розы. Розы столиц в лепестках площадей. Замкнуло золото ключом глаза. Кому слепого лезть? Навек теперь я заключен в бессмысленную повесть. Погибнет все, сойдет на нет. И тот, кто жизнью движет, последний луч над тьмой планет. И солнц последних выжжет. Мне наплевать на бронзу многопудья. Мне наплевать на мраморную слизь. Сочтемся славою, ведь мы свои же люди. Пускай нам общим памятником будет построенный в боях социализм.